Место волшебной красоты. Даже посмотрите, какой тон у воды. Необыкновенный, зеленый, красивый, бирюзовый, изумрудный. Даже не знаю, как это все назвать, потому что цвет на самом деле волшебный. Вот такой вот маленький пляжик. Почти пустынный, но также на нем есть люди, которые пришли здесь подышать свежим воздухом. Воздух, кстати, необыкновенный. Волшебное место. Место моей силы. Смотрите, какого необычного цвета скалы. Они почти красные, розовые. Поэтому и вода такого цвета. А шумит-то как, шумит-то как.